Ну, всем понятно, что за последние 20 лет Украина настолько запуталась в своих внешнеполитических, внешнеэкономических приоритетах, что стоит на сегодняшний день актуально вопрос о том, а куда же все-таки нам нужно идти. Либо в Европу, либо вступать в евразийское сообщество и работать на то, чтобы развивалась наша экономика, чтобы работали наши предприятия. С чем связана именно вот сегодняшняя актуальность? Она связана с тем, что мы видим, что усиливается мировой экономический кризис, и, безусловно, даже если взять нашу область, Днепропетровскую, а она является одной из наиболее мощных областей в Украине, мы сталкиваемся с тем, что уже на сегодняшний день на многих из предприятий нашей области мы видим, что они останавливаются, что собственники абсолютно не прилагают никаких усилий для того, чтобы найти рынки сбыта и для продукции, и, безусловно, это все отражается на людях, на тех, кто работает на предприятиях, и, в свою очередь, отражается на поступлениях в бюджет. Поэтому мы приняли такое решение о том, что наша партия выходит с инициативой о том, чтобы на всеукраинском уровне провести референдум по вступлению Украины в таможенный союз. Почему мы настаиваем на том, что Украина должна присоединиться именно к таможенному союзу? Ну, это связано с тем, что есть экономическая обоснованность. Она утверждает о том, что рынки сбыта для продукции украинской — это, безусловно, бывшие страны СССР, республики Россия, Белоруссия, Казахстан и другие. И, безусловно, мы понимаем, что бороться с кризисом легче вместе. Евросоюз на сегодняшний день является структурой, находящейся в глубочайшем кризисе, структурой, находящейся фактически в стадии развала, потому что мы видим, что в каждом из государств Евросоюза есть политические силы, те, которые настаивают на том, что их страны из этого объединения должны выйти. Все мы знаем о проблемах Великобритании, все мы знаем о проблемах Ирландии и так далее, и так далее. К сожалению, большинство из политиков, на сегодняшний день вы знаете, что в Верховной Раде Украины представлены у нас 5 фракций, 4 из них единогласно, вне зависимости от того, кто что декларировал до выборов, говорят о том, что нам нужно идти в Евросоюз. При этом не давая никаких экономических обоснований, рисуя такую вот идеальную картинку, где рассказывают о том, что вот мы только вступим в ЕС и сразу будем жить по европейским стандартам. Вы знаете, я был во многих странах ЕС, особенно это относится к югу, это и Португалия, и Италия, и Греция, и другие страны. И хочу вам сказать, что то, что нам рассказывают, это ложь, потому что страны эти на сегодняшний день уже находятся в глубочайшем кризисе, и я не думаю, что для продукции, для украинской будут рынки сбыта для того, чтобы мы туда реализовывали вот то, что мы производим. Ну, к примеру, исходя из тех квот, которые нам может выделить ЕС, если мы туда вступаем и подписываем договор о зоне свободной торговли, у нас выходит, что мы можем зерна вместо 3 миллионов тонн туда отправлять, будем отправлять 1 миллион тонн. Нам это выгодно? Я думаю, что нет, потому что Украина должна стать житницей не только бывшего СССР, да, но и Европы. Поэтому я убежден в том, что наши люди, в принципе, наконец-то должны сделать выбор, куда им хочется идти, либо в ЕС, либо в таможенный союз. И поэтому нами принято решение о том, что этот референдум он будет официальным, это не опросы, это все будет на уровне ЦИК делаться. 8 сентября в городе Киеве состоится сбор инициативной группы, вот те, которые будут принимать участие в сборе подписей за то, чтобы
начать процедуру этого референдума. И поэтому я убежден в том, что те данные соцопроса, вот, которые на сегодняшний день даются, они не совсем соответствуют действительности, потому что нас убеждают в том, что большинство из граждан Украины, они за то, чтобы вступить в Европейский Союз, но если мы посмотрим на картину объективную, то увидим, это особенно относится к юго-востоку Украины, что, безусловно, мы выступаем за то, чтобы объединяться в экономическом плане с Россией и со странами бывшего СССР.